Теремок ТВ. Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Да! Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Эй, малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, малышарики! Классики. Раз лучик, два лучик. Раз циферка, два циферка. Тигруня, давай счет повторять. Здравствуйте, девочки. Вижу, у вас тут занятие. Ага, занятие. Повторяем счет. Ой, не хочу повторять, хочу рисовать. А счет я и так знаю. Вот, один, два, четыре, восемь. А если и порисовать, и счет повторить, и заодно поиграть? Точно! Да, Тигруня, давай сыграем! В классике очень веселая игра! Веселая? А как в нее играть? Очень просто. Нужно в пустые квадратики дописать цифры и прыгать по ним. Один, два... Поняла! Один, два, четыре, восемь, три... Тигруня, посмотри внимательно. Кажется, что-то не так. А, солнышка не хватает. Ну и ну, вот это классики. Да, солнышко. И как в такие классики играть? Легко, считайте, а я попрыгаю. Один, два, три. Ой, чуть не упала. Какие-то неправильные классики. Ага, неправильные. Да, Тигруня, просто цифры в классиках нужно было написать по порядку. По порядку? Счет до 10 и обратно. Ну что, Тигруня, давай пошагаем и посчитаем. Вот один растет цветочек. Вот два яблока для дочек. Три веселых порося. Эта песенка не вся. У кота четыре лапы. Пять носков, опять у папы. Шесть грибов вокруг лося. Эта песенка не вся. Семь картофелин в корзине. Восемь бочек в магазине. Девять птичек в облаках. Десять пальцев на руках. Мы с тобою как сумели эту песенку допели. А теперь наоборот. Начинай обратный счет. Вот, вот. Десять пальцев на руках. Девять птичек в облаках. Восемь бочек в магазине. Семь картофелин в корзине. Шесть грибов вокруг лося. Эта песенка не вся. Пять носков, опять у папы. У кота четыре лапы. Три веселых порося. Эта песенка не вся. Вот два яблока у дочек. И один растет цветочек. Числа все запоминай. Песню напевай. Не волнуйся, мы тебе поможем. Заодно счет повторим. Мое солнышко. Вот теперь классики, что надо. Правильные. Тигруня, попробуй. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. И на солнышко. Прыг. А теперь обратно. Десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один. Какая хорошая.
хорошая игра. Классики. Веселая, подвижная. Прыгай и считай до 10 и обратно. Пятница. Так. Здравствуй, пандочка. Здравствуйте. А это что? Это украшение для нашего праздника. Здорово! Давайте скорее праздновать. Подожди, пандочка. Сначала нужно все украсить. А праздновать мы будем, когда придет пятница. Пятница? Тигруня! Тигруня, иди сюда! Оп. Вот, надевай! Ой, а это зачем? Это такая игра! Ты теперь пятница, добрая волшебница такая! Ты придешь, и мы все будем праздновать! Волшебница! Праздновать! О! Здравствуйте, дети! Пятница пришла! Ура! Вот, пятница пришла! Можно праздновать! Здорово придумали, малыши! И какой замечательный костюм, Тигруня! Но пятница – это не добрая волшебница, это такой день, а до него есть и другие дни. Много! Давайте посчитаем. О, интересно. Итак, понедельник, вторник, среда, четверг, а потом пятница. О, это еще столько дней без праздника? Дни недели. Крошек, какие интересные у тебя часы. Ага, чтобы знать, какой сегодня день недели. Дни идут, дни идут, дни идут, идут. Познакомься, понедельник, это самый первый день. Понедельник не бездельник. Понедельник не бездельник. Что не скажет, все не лень. Идут, дни идут. Познакомься, это вторник, он идет всегда вторым. Мы про этот самый вторник. Мы про этот самый вторник. Уже песни по вторым. Идут, дни идут. А за вторником всегда начинается среда. А за вторником всегда начинается среда. Вот в четверг идет нарядный, шумный, словно фейерверк. Все-то сбудется, ребята. После дождичка в четверг идут. Следом пятница топочет. Это пятый день родной. Потому что очень хочет превратиться в выходной. Наконец пришла суббота, до свидания, работа. Здравствуй, отдых и веселье. Здравствуй, главный день седьмой, мой любимый выходной. Здравствуй, воскресенье. Не расстраивайся, пандочка. Зато каждый день можно делать что-нибудь интересное. Да. Вот в понедельник можно лепить, а во вторник делать украшения. А в среду играть в мячик. Оп. А в четверг строить башню. Ого, сколько дел! А мы все это успеем до пятницы. Успеем, давайте скорее начинать. Подождите, а в выходные что мы будем делать? Отдыхать? Уж такая она неделя, 7 дней. И каждый день может стать праздником. Многозверь. Здравствуй, пандочка. Привет, только я не пандочка. Я рыжая лисичка, хожу в
молодец! Ты уже и слова к новогоднему утреннику выучила. Я веселый, бурый. Мишка! Точно, Мишка! А что дальше? Давай я буду за тебя Мишкой. А я кем буду? Я веселый, бурый Мишка! Наступил в лесу на шишку! Очень похоже. Может, и барашека научишь? Волк. Не хочу быть зубастым, не хочу быть серым. Могу быть серым волком вместо тебя. А я кем буду? Я злой зубастый серый волк, я в угощениях знаю толк. Пандочка, сколько у тебя масок? Не хочешь поделиться? Попугай. Кар-кар. Привет, я ежик или динозавр. Вы все играете не так. Смотрите, как надо. Мне наш спектакль нравится. А нам совсем не нравится. Он даже не наш. Быть деревом скучно. Да, нечестно. Мы просто стоим и молчим. Пандочка себе все роли забрала. Многозверь. А может, вам нужно играть смелее? У нас не получается. Давайте разбираться. Новый год в детском саду. Что вы делаете, малыши? Играем роли! Так-тик, так-тик, время идет. Так-тик, так-тик, вот Новый год. Ну-ка давай вставай скорее в круг. Кто ты такой, признайся, мой друг? Тигр! Я! Мишка! Я! Белка! Я! Мышка! Я! Как это прекрасно, ребята! Но и заяц, и медведь тоже любят петь. Так-тик, так-тик, время идет. Так-тик, вот Новый год. Ну-ка давай вставай скорее в круг. Кто ты такой, признайся, мой друг? Ежик, ребенок, кролик. И заяц, и медведь тоже любят петь. Так-тик, так-тик, время идет. Многозверь. Здравствуй, пандочка. Привет, только я не пандочка. Я рыжая лисичка, хожу в черных рукавичках. Вот молодец, ты уже и слова к новогоднему утреннику выучила. Я веселый, бурый. Мишка! Точно, Мишка. А что дальше? Давай я буду за тебя Мишкой. А я кем буду? Я веселый, бурый Мишка. Наступил в лесу на шишку.
очень похожи. Может, и барашека научишь? Сколько у тебя масок? Не хочешь поделиться? Не, мне так нравится. Я мышка тихая, а я попугай. Кар-кар. Привет, я ежик или динозавр? Вы все играете не так. Смотрите, как надо. Так вот весело живем, Новый год мы в гости ждем. Как мне наш спектакль нравится? А нам совсем не нравится, он даже не наш. Быть деревом скучно. Мы просто стоим и молчим. Пандочка себе все роли забрала. Многозверь. А может, вам нужно играть смелее? У нас не получается. Давайте разбираться. Новый год в детском саду. Что вы делаете, малыши? Играем роли! Так, тик, так, тик. Время идет. Так, тик, так, тик. Вот Новый год. Ну-ка давай, вставай скорее в круг. Кто ты такой, признайся, мой друг? Тигр. Я! Мишка. Я! Белка. Я! Мышка. Я! Как это прекрасно, ребята. Но и заяц, и медведь тоже любят петь. Так-тик-так-тик. Время идет. Так-тик-так-тик. Вот Новый год. Ну-ка давай, вставай скорее в круг. Кто ты такой, признайся, мой друг? Ежик, ребенок, кролик, слоненок. Здравствуй, милый слоненок. Но и заяц, и медведь тоже любят петь. Новый год! Здравствуй, Новый год! Ну-ка, давай,